В некотором царстве, в российском государстве, жила картошечка. Я картошка вся на диво, и вкусная, и красива. Только вот не знаю я, откуда я произошла. Мы племя индейцев, свободный народ. Мы в Южной Америке дружно живем. Цветы у тебя необычные, душистые и симпатичные. Огород мы посадили, чудо овощи намастили. Называется картошка, потанцуй-ка с нами, крошка. К нам по евреям и далекой стороны. Картошкой угостили. Мы едем, едем, едем с далекой стороны. Везем с собой картошку в подарок всем родным. Нам весело живется, мы песенку поем. Да здравствуй, королева! Чем пожаловали путешественники? Повезли тебе мы диво, так вкусно и так красиво. Чудо овощ он в лукошке, называется картошка. Расскажу тебе, картошка, я истории немножко. К нам приехал мудрый царь, всей России государь. Приветствую тебя, королева. Здравствуй, царь российский, Петр Первый. Хочу подарок тебе сделать, чудо-овощ подарить. Любят дети, даже крошки, называется картошка. Вот подарок, загляденье. Россия полюбит его без сомнения. Мы картошечку сажаем нашей дружной семьей. Папа ямочки копает. Мама сцепит перегной. Я картошечку кладу и с любовью говорю. Ты расти, расти, картошка, хоть всю неделю понемножку. И осеннюю порой будет урожай большой. И в супе, и в салате, в пирогах я и в оладьях. Ты меня попробуй, крошка, я всем нужная картошка. Thank you.